Добрый день. Вот мой заказ, заказик из 12 каталога. Он приехал в четырех коробочках. Вот он такой большой и красивый. Значит, что же я себе заказала? Это был нас коктейль ванильный, пэк мужской женский, витамины для детей омега и бьюти комплекс. Также заказала шейкер, чтобы было удобно Приготовлять коктейльчик. Так, подфиль. для мужа заказала чудо длительные станки. Посмотрим, как оно будет. И кошелек. Так, Туалетные водички все штучки разные. Это на подарки подружка. Заказала Optimals Аква. Всю серию попробую, что она себя представляет. Средство для снятия лака. Средство для ухода для ресничек. У доченьки есть, ей очень нравится. Тоже буду за своим ухаживать. Так, потом заказала для дочки весь набор кисточек, который был представлен в комплекте. Вот, она у меня художник. Я ее буду учить еще на визажиста. Вот. Кхе -кхе. Заказала ложки и вилки. Искусство жить красиво. Очень удачно в этот раз разрешили еще заказать вилки и ложки, потому что 4 штуки это ни о чем. Когда приходит большая компания, то хочется, чтобы все ели с красивой посудой. Поэтому теперь у меня по 12 комплектов ложек, вилок. И, ну, ножей, к сожалению, 8, но думаю, что нам еще продлят так В следующем каталоге я закажу вот такую чудесную сумочку для банных принадлежностей, чтобы удобно было хранить. Кошелек для себя заказала. Вот. Средства для ухода за руками. Вот этот брал бесплатно пришел по акции. Вернее, за бонус балл пришел, да? Вот. Потом это средство заказала мне мама. Для волос. Это новая серия. Она на нее смотрела. Вот в этом каталоге она со скидкой. Мы ее заказали. Это жидкое мыло. А это умывалочки, различные мол, молочко. Да, это тоже для мамы, потому что мы ей стали умывалкой пользоваться коллаген, но ей не очень понравилось, ей кожу стала подсушивать. Мне она подходит, ей нет. Поэтому я заказала ей молочко. Посмотрим, какое ей подойдет. Все-таки возрастная кожа, к ней нужен более щадящий уход. И также я заказала шампунь. лаки для волос. Как бы она приверженца одного лака для волос, но тут она сходила, его купила, и он оказался не того качества, которое она ожидала. Вот я и сделала сюрприз и заказала два лака. Посмотрю, понравится или не понравится, потом расскажу. Ну вот вроде бы и все. Вот такой у меня большой заказик получился. Да? Вроде все нужное, все важное. Вот. Спасибо за внимание. Надеюсь, что я была вам полезна.